Что у вас за форма какая-то снежная, как с Call of Duty? Вы какой-то военный, да, наверное? Вообще-то да. Ты в Украине на войне не был? Был. Был? Зачем ты это делал? Как? Ты же сам понимаешь, какая цель. Не, я не понимаю, вот россияне я мне не, не понимаю, могут объяснить. За бабло, за бабло идут. Но это не цель, это... Ты моральное. еще спроси, вот когда началась война, да? Нет, так я вижу, что ты... Э ты как бы уже взял грех на душу. Какая разница, знаешь ты, когда война началась или нет? На твоей совести к***, украинцев. Так что, у тебя есть какая-то идея или просто бабло? Так расскажи, зачем вы идете сюда? Как бы ваши территории освобождать. От нас? Получается, да. Так это же Гитлер такое делал. Что ты хочешь мне доказать? Я тебе хочу доказать, что ты взял грех на душу и сам не знаешь за что. Так придется же ответить а теперь за это. за это. А ты сам не боишься, что тебе м... придет за убийство л... принца? Это, это мой выбор. Это просто мой выбор. Все, а можешь назвать имя, фамилию, подразделение? Все равно тебя найдут. Ну, сейчас найти по лицу. Так будут искать 15 минут, так 5, 10. Но ты будешь выглядеть крутым мужиком, который еще и не побоялся назвать. Ты же освободитель. Ну, чтобы ты красиво выглядел, чтобы что ты смелый. Тем более был. и так найдут. Ну, что, можете паспортные данные свои сказать? Ну, Юра, ну. Ну как? Я... А? Ну, Юра, что ты не можешь уже сказать свои паспортные данные? Смотри. Ну а зачем? Ну то, что Юра я уже знаю, ну, видишь. А как ты, Юра, Юрчик, как ты любишь? Как? Фоменко. Юра Фоменко. Смотри, как быстро наша разведка работает. Юрасик. Что с же реально? В принципе, В принципе, видишь, как все, не надо, вопрос снят. Помахай ручкой.